Мы наконец-то посмотрим АОУ вместе. Я имею в виду, ты в своем доме, а я в своем, так? Это судьбоносная передача, и мы решили, что лучше всего смотреть ее порознь. Клайд страшно западает на мою сестру Лори. Может быть неловко. Ух ты, ух ты. Клайд, ты меня слышишь? Ты поспеши, Линкольн, почти 8 вечера. Пора провести операцию «Отвлечь моих сестер», чтобы я первым добрался до телека и посмотрел финал сезона АОУ и придумать ей название покороче в исполнение. Мульты, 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 мульты. Кто-то сказал чаепитие. Спасибо, Линкольн. Эй, я не хочу играть в девчачье чаепитие, я хочу смотреть телек. Даже если эти ребята приглашены. Спасибо, Линкольн. Эй, Луан, я